пока все адекватные люди в отпусках едут на моря, улетают за границу. Мы, те неадекватные, которые тратим отпуск на строительство. У нас посыпалась стена дома сзади со двора, и муж сегодня ее укрепил в одиночку, ибо кроме как подать песок и воды, я ничем не могла. Делаем угол дома. Муж мешает смесь вручную. Сколько замесов таких ты сделал? 10. 10? Да. 10 замес. 10 замес вручную. Песок и цемент. Вот так. И потом еще.